Пропускаем свет, и мы снова играем в Horror Escape. Я покажу, как пройти первый акт. Для начала берите молоток, потому что не хочу багом это проходить. Я забрюлю или же не буду просто показывать, что говорит Алан. То, что он там может говорить нехорошие вещи. Ну и как раз посмотрю, сколько займет мне пройти первую главу Метель Horror Escape. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Видимо, показалось. А что он во второй главе говорит? Показалось, а тут он... Нелогично. Тут, если вы знаете пароль, вводите в эту хрень пароль. Тут 2 раза нажимаю и пока что приостановлю время на видео. Когда введу пароль, уже вас включу. Все, ребят. Нажимайте открыть дверь. Напоминаю, это модификация. Если у вас нет такой модификации, то не говорите то, что я просто там снимаю с каким-то читом. Это просто модификация, которую я скачал в Гугле для самой игры. И не вздумайте мне писать в комментариях то, что я вам вру. Потому что я в комментариях вам такое напишу под видео. Так. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показались. Вы видели, как я его озвучил? Даже, наверное, круче, чем сам разраб. Так вот. Берем. Последний берем. Так вот, нам нужно сейчас найти дверной засов. Тут нету вроде бы как дверного засова. Это такая деревяшка, которая выглядит как дерево. И, кстати, не забываем собирать рыбы. Они нам понадобятся для разблокирования разблокатора. Короче, вы разблокируете скин рыбака из скинбой Runaway. Так. Твой же пук, сказал. Я это забрюлю. Так вот, после того, как вы сломали кирпичную стену, он принесет вот эту херню. А точнее, у меня он принесет плоскогубцы. Видимо, показалось. Так вот, кто не знает, тут рядом будет лизать отмычки, берете ее и открываете. Пока лифт не вызываем, потому что Фрэнк не даст люлей. Вот. О, как хорошо. Ой, как хорошо. Если здесь электрик раздал, прям очень хорошо. Короче, чтобы получить нам скин рваный мешок, нам нужно пройти главу за 5 минут. Ребята. А чтобы получить маску клоуна, вам понадобится пройти уже главу Эмили за 6 минут.
Открой дверь. Кирка. Ну, я пойду этим способом. Это я говорил, что забрюлил. Забрюлил. Кто не знает. Как я проходите. Здесь у вас должна появиться маска рваный мешок. И всем пока.